сюда вставать? Здесь где-то прям. Вот здесь вот вставать? Второй день конференции. Пастор, вы снимаете? Конференция достигла культминационного момента. Мы едем на миссию! Да, молились за миссионеров, за будущих. И вот, как стоим, наблюдаем здесь. Такой хороший костер. Братство, единство. Все ободренные, вдохновленные. Потрясающее, потрясающее место, время. Везде здесь музыка слышна, люди ходят, наслаждаются Божьим присутствием.